Ответственный момент матча. Нарушение. Будет свисток. Арбитр кашляет, шатается. Снова нарушение. И Кай, да он же пьян. Только один из игроков знает, как ему помочь. Новые пиздецы от кашля. Один пиздец, он проводит арбитру в живот. Еще один сильный пиздец в нос. И... О чудо! Арбитр снова в порядке. Игра продолжается.